Это парень гений. Он поставил огромный ингалятор от кашля на самой движниковой улице Амстердама. И теперь все желающие вылечить свой кашель заходят в этот огромный ингалятор и дышат там специальным раствором от кашля. Этот раствор туда закачивается в таком объеме, что у кашля просто нет шансов, и человек буквально за минуту такой терапии становится полностью здоровым и начинает улыбаться от счастья и не только. Данный способ лечения кашля стал настолько популярным, что теперь у этого парня просто нет отбоя от тех, кто хочет вылечить свой кашель. Они создают около него огромную очередь, лишь бы попасть в этот ингалятор и подлечиться. Только жаль, что такой ингалятор можно поставить не в каждой стране. А вы бы хотели вылечить в нем свой кашель?